Девочки и мальчики, а также их родители, дамы и господа, пани и панове, серии и их партнеры. Вы на канале Production Positive Group. И само собой, сегодня прощенное воскресенье, так что все, кто меня знает, кто не знает, кто видел, вот. Кто меня видел, сейчас я продолжу, секунду. Продолжаем. Сегодня, само собой, прощенное воскресенье. Простите все, если что-то где-то как-то, почему-то и кому-то где-то не туда. Вот, но это я шучу, конечно. То есть прошу прощения у всех, если вдруг что-то кому-то сделал что-то не так. Вот, ну, где-то так. И сейчас я покажу вам, что у нас за бортом. Мы едем на работу, само собой. Вот, уже у нас так мрачно, сумерки. Вот, мы сегодня до 2 ночи. Так что переключаю вас на дорожку. Знакомая наша дорожка. Выезд на Семашко. Вот, выезжаем. И по Семашко к проспекту Победы и погнали за город. Вот, за бортом у нас в данный момент 4 градуса тепла. Вот. И само собой анекдот от попаянца. Пришли 2 дедушки. Ну, не дедушки, будем так говорить. Пришли 2 человечка, 2 мужчины, пришли на рынок. Ну и такие ходят, тут один мужичок продает корову, говорит: блин, пацаны, купить корову, ёханый баба. Ну, корова вообще сказка, просто-напросто вот водичкой поите, она молоко дает. Ну те что, ну нафиг, ну тут ведро воды клац, задойки подергал, молоко все нацедил как положено. Ну те все-таки же решились, купили корову. Едут же все, что такие, блин, едут. Говорит: давай молочка попьем. Говорит: ну он озеро, блин. Все, говорит, давай вот, блин, сейчас водичкой напоим, да попьем молочка, как положено. Ну, короче, корову уж к озеру. Ну, корову уж начали ж вытягивать, та же упирается, блин, с перепугу, естественно, что она, ну, обгадила же, все ж. Ну, а еще когда начали, блин, тот задойки хватает, этот, блин, в воду, короче, окунает головой, блин. Ну, корова такая еще раз пыреляк уж, блин, дала там. И описалась, и обкакалась, блин. Тут же задойки смык-смык, каже: Иван, подымай корову, наверное, говорит, ила хлебанула. Вот, так что вот такой где-то вот такой вот анекдот. Ну, и сейчас мы уже почти выезжаем на проспект. Сейчас я вас переключу, секунду, повернем уже на проспект, потому что у нас тут такой трафик. Впереди у нас Лохус едет. Ну, все Лексусы я называю Лохусы, потому что, как, Лексус, Лохус, ну, у него буква Л. Вот, сейчас я вас переключаю, пока еще светло. Вот, девочки, мальчики, также их родители, дамы и господа, пани, панове, серии и их партнеры. Само собой, целую, люблю, еще раз прошу прощения у всех за что-либо, что я мог совершить не то. И все, двойная коза. Всех целую, люблю. Пока.